Так, еще момент. Столкнулся сам первый раз. Вы когда заводите для проверки, вот эта шестерня, непосредственно на которую датчик коленвала, видите, смотрит, она на шпонке сползает до самого болта. И так как датчик коленвала перестает видеть вот эти зубцы, то есть положение коленвала, машина начинает троить и заглохнет в итоге. Не пугайтесь, только смотрите, чтобы болт был на месте, когда вы проверяете. Потом все аккуратно отверточкой обратно задавливаем и собираем. Все, меточки опять встали на свои места, как видим. Колено, распред 1, распред 2. На ремне они убежали, но на распредвалах и на коленвале все сошлось с метками.